Всем привет! Меня зовут Василий Вишневский, и мне есть что рассказать. Это репортажи из природы о птицах и зверях средней полосы России. Ответы на популярные вопросы о подкормке птиц, о скворечниках и синичниках. Это нехитрые эксперименты и полевые испытания. Это обмен опытом, фото и видеосъемки и наблюдений за животными. И, наконец, большие фильмы о наших с вами птицах. Одних птиц мы в обычной жизни даже не встречаем, а других видим каждый день, но не замечаем. Но и о редких и скрытных, и о привычных и известных мне есть что показать, чем удивить и порадовать даже искушенного зрителя. В отличие от телевизионных передач, у меня нет режиссера, сценариста, операторов и так далее. Я на все трачу собственные средства и собственное время. И, как следствие, я, как и все, большинство из вас, работаю на обычной работе. По вечерам монтирую ролики, а по выходным в отпуске снимаю новые сюжеты. О, какие птенчики-то хорошие уже. Ваши комментарии и вопросы заставляют меня вновь и вновь идти снимать, садиться и монтировать. Для реализации задуманного я инвестирую собственные средства и время с 90-х годов, со школьных лет. Но я ни разу не пожалел о выбранном пути. И все это потому, что я влюблен в природу, влюблен в птиц, зверей и других животных. И не мыслю себе гармонии с окружающей средой без изучения птиц в их естественной среде обитания. Но один в поле не воин, и поэтому дальнейшее развитие канала невозможно без вашей поддержки, невозможно распространение любви как можно более широким слоям населения. В декабре 2020 года я подключил возможность поддержки меня рублем. И в описании канала добавил реквизиты и ссылки на соответствующие ресурсы. И ваши слова, и ваши дела вселили в меня надежду, что вместе мы можем идти дальше. Сегодня я добавляю возможность регулярной поддержки моего творчества на YouTube. Творчество, которое отражает не только мои интересы в мире птиц, но и перекликается с вашими вопросами и комментариями, которыми вы делитесь со мной и с другими участниками нашего уже довольно большого сообщества. Если вы станете спонсором, то у вас появится возможность влиять на новые темы следующих роликов. Возможность получать небольшую поддержку от меня в виде помощи определения птицы по фотографии, по видео или аудио, в зависимости от выбранного уровня поддержки. И, конечно, кроме всего прочего, все уровни получают доступ к забавным значкам и эмодзи. Друзья, я сам вырос в деревне, и поэтому прекрасно понимаю, что далеко не у всех есть возможность финансовой поддержки канала. Но это не значит, что вы в принципе не можете помочь его развитию. Пожалуйста, рассказывайте о самых интересных роликах и о канале вообще своим друзьям, близким, родственникам. Делитесь в социальных сетях самыми интересными роликами, которые вам понравились. Конечно же, комментируйте, подписывайтесь, если вы еще не подписались по каким-то непонятным причинам. Давайте вместе сеять зерна добра, и завтра мы пожнем урожай любви. Любви к природе, любви к окружающей нас среде. А с вами был зооинженер по образованию, натуралист по призванию Василий Вишневский. Всем пока, всем добра.